Дамы и господа, наш самолет готов к посадке. Просим вас убедиться, что ремни безопасности застегнуты и туго затянуты. Спинка кресла в вертикальном положении, столик убран. Благодарим за внимание. Потряси Виталика. Андрюш, видно что-то? Посадка. Дамы и господа, наш самолет произвел посадку в городе Екатеринбург, в аэропорт Кольцово, который носит имя основателя горно-заводской промышленности на Урале Акинфея Демидова. Местное время 9 часов 30 минут. Температура воздуха плюс 18.